Мама сказала, що ні в колі слухає, я пойду сама. Війна і блокада дуже наглядно показали особливості характеру кожного жителя міста. Зафіксовані десятки тисяч прикладів, коли вмираючі від голоду віддавали іншим останню скоринку хліба. І через голод були і тисячі випадків крадіжок продуктів, хлібних карток і більш тяжкі злочини. Важко повірити, але навіть тоді у ленінграді був особливий прошарок людей, які харчувалися такими делікатесами, яких більшість радянських людей не бачила навіть у мирний час. Сохранілось немало документальних свидетельств о том, що руководство города. Аппараты управления, то есть чиновники аппарата управления питались ничуть не хуже, чем раньше, и можно посмотреть их воспоминания, они пишут о том, что вот мы здесь отдыхали, что было все, и икра, и разные разносолы, и так далее, в неограниченном количестве. Конечно, это было в сугубо запрочно закрытыми дверями, закрытых таких домах отдыха это было, это было для ничтожно малой верхушки бюрократической партийной верхушки. В нашем же коридоре вот так чуть наискосок жила семья: отец, жена и девочка хорошенькая, свеженькая девочка лет пяти вот. И оттуда раздавались э, такие запахи, там что-то жарили, варили, и там и так далее. Вот, а я ждала момента. Ну что делать? Ну было, я что же тут, знаете ли? Э, я ждала момента, когда она пойдет посуду мыть. А пойдет она посуду мыть у нас кухонка была общая и рукомойничек и таз. Швадой. Так от, по сім'ю я виловлю там корки хліба і там що плаває зверху, я виловлю сім'я. Намагаючись вижити, ленінградці вживали у харчі будь-які в більшій частині неїстівні продукти. Наприклад, луп з підкори дерев, клей. варили супи зі шкіряних поясів. В першу блокадну зиму у місті щезли усі домашні тварини. Мурка была такая домашняя, маму любила, обожала, бегала за мамой, как собачоночка, куда мама, туда и Мурка. И вот пришел такой момент, ведь поели собак, поели кошек, поели все. У мамы была приятельница, жена профессора. И вот она встретила маму и говорит, Мария Матвеевна, скажите, вы будете кушать? Кушать. Вашу мурочку. О, говорит, нет, что вы. Ну тогда, пожалуйста, подарите его для моих мальчиков. Это поддержит их силы. Вот против этого мама стоять не могла. И Мурочка пошла на поддержание. Какого-то, не знаю, сколько они пожили, эти мальчики, два мальчика. Они так... выжили, эти мальчики, или нет? Я не знаю. Мы потом эвакуировались, мы потеряли связи. Я не знаю. Вряд ли, я вам скажу. Одна кошка на, на двух растущих мальчиков, они были почти по возрасту, уровнем, не один чуть старше, другой чуть-чуть моложе. В таких жахливих на людських умовах існування, коли не було чого їсти, не працював громадський транспорт, лише частково працював водопровід, не було світла, Ленінград продовжував жити. Працювали театри, музеї та бібліотеки, відкривалися пункти харчування. Групи сандружинниць збирали сиріт до дитячих будинків, медики боролися за життя вмираючих, робочі оборонних підприємств, ледь стоючи на ногах. працювали по две зміни на добу, виготовляючи снаряды та зброю для фронту. Мама стопроцентная блокадница была, и тоже вот такой один из неизвестных эпизодов связан с тем, что в период, когда уже начались вот эти насильственные депортации, молодежь, комсомольцы немецкой национальности создали ряд фронтовых бригад, и кто-то в народное ополчение, кто-то вот на эти военные объекты, которые модернизировали, или заново строили. А вот мама создала комсомольскую молодежную бригаду из немецких девушек, тех, которых, ну, было по тому времени достаточно высокий уровень образования, где-то 7 классов. И до прорыва блокады они работали на Кировском заводе, э на других э объектах военных, то есть э за станком и э точили эти э токарями, снаряды, мины и так далее. И э, мама такой с гордостью говорила, что э, мы ни одной заготовки не испортили. 24 листопада 1942 года в Советском Союзе была основана медаль «За оборону Ленинграду». До конца войны награду получают 600 тысяч блокадников. Когда награждали медалями и орденами, и очень здорово было то, что вот э, бригадира этой немецкой комсомольской молодежной бригады э, Анну Дельвик, урожденную Дельвиг, потом э, по замужеству Дынгас, ее наградили не медали вот за героический труд и за оборону, как ее кратко называли Ленинграда, а наградили э, орден Красной Звезды. Награждал сам э, один из уполномоченных ставки Верховного Главнокомандования здесь и нарком обороны Ворошилов и вот э, эта награда э, была немецкой девочкой, которую через два дня после награды, после награждения со всей бригадой отправили, как и положено э, по специальному Ленинградскому немецкому указу, то есть вот июньск э, не июньскому, а августовскому э, 41 -го года отправили комиссар водить лес 20 листопада 1941 року, коли максимально зменшили добовий паюк Ленінградця, був сформований перший кінний обоз, який по льоду Ладиського озера повіз борошно в блокадне місто. Коли крига на ладозі зміцніла, пустили машини, так звані полуторки. Повертаючись назад, вони вивозили блокадників почасту у суцільній темряві під безперестанним вогнем ворога. В першу блокадну зиму. Дорога життя 152 дні, з'єднувала Ленінград з Великою Землею. Скільки машин пішло під кригу ладоги, ніхто ніколи не рахував. Мама добилась. Вот сказала, що погибаємо і все, і от, от забірите нас тоже. І вони приїхали за нами. Пришел такой момент, когда они приехали и взяли нас. И привезли на финляндский вокзал ближайший. Мы одну ночь там перебыли. Утром значит, отправляют партиями, надо же, на, на берег, к берегу по 200 людей. Вот. Но утром, знаете как, сначала вот нас посадили, и мы это самое... А утром, прежде чем нас выпустить, проходит военный патруль и выносит тех, кто уже эвакуировался. Зимою 1941 42 років через ладиське озеро вивезли більш ніж півмільйона левінградців. На превеликий жаль, опинившись у безпеці, маючи нормальний харч, люди продовжували вмирати від наслідків життя у блокадному місті. Доехали до Ярославля. И мама с, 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 с Женей пошли разведать, как дальше. Может быть, можно как-то как быстрее проехать или вообще пересесть в поезд а, а, другой. Они ушли, и я вам моментально у каждого уже был заплечный мешочек, я немедленно вытащила свое платье, -пла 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 у меня было, было из простенькой материи, но оно было новое. И оно мне в фасон приснился мне во сне, и точно такой и сшили. Я его вытащила, и моментально нашелся Э, так сказать, охотник. Э, и что тебе? Ну, хлеб, конечно, хлеба. И я получила, и я его съела. Как я тогда не умерла, я, я не понимаю. Какими-то невероятными усилиями, рискуя жизнью, техникой и всем на свете, э, людей по дороге жизни доставляли на большую землю но особенно в первые месяцы, вот эти сердобольные, ну, скажем, медицинские работники, особенно вот начальный такой персонал, нянечки, когда они видели этот живой скелет этих истощенных людей, особенно детей, они их кормили, как говорят, народе от пузы, и человек тут же умирал. А по самым скромным подсчетам, до 30 тысяч человек погибло потому, Первый месяц тех, кто из блокады вырвался, вывезли, погибли, потому что их неправильно лечили и неправильно, и не умели выводить вот из этого состояния крайнего истощения. Специалисты знают, что так же, как в авиации, есть точка невозврата. Здесь э, после какой-то стадии дистрофии уже невозможно все, пройден обратный путь, то есть вернуть вернут число э, живых, Уміраю з чоловіка было невозможно. І от, скажімо, ну, та легендарна Таня Савічева, її что довезли, но але виходяти дівчушку девчон, іщеної вже не змогли. 872 дні тривала блокада Ленінграду. Люди вмирали від голоду. Гинули під час бомбардувань. Але, попри все, Ленінград вистояв. Звісно, він вже ніколи не буде таким, як до війни. Оскільки повністю загинули десятки тисяч родин корінних левінградців, а частина евакуйованих не повернеться жити в Левінград. Учасні кілька лет я, я приїхала туди. Я сиділа там. Я вибрала таке одне містечко. все одно Вчора, не знаєш де. Я вибрала одне таке містечко і поклони била. Шаловна папа там. Здесь лежат ленинградцы. Здесь горожане, мужчины, женщины, дети. Рядом с ними солдаты-красноармейцы. Всею жизнью своею они защищали тебя, Ленинград. Их имен благородных мы здесь перечислить не сможем. Так их много под вечной охраной гранита. Но знай, внимающий этим камням, Никто не забыт и ничто не забыто.